Привет, друзья! Снова с вами я, Виталий Пискун. Это видео для тех, кто решил овладеть мастерством управления FPV-дроном. FPV – вид от первого лица. Такой аббревиатурой называют одно из направлений радиоуправляемого авиамоделизма. Когда я снимал соревнования на Метеоре в 2017 году, я не мог знать, что в 2021 году меня сильно заинтересует это хобби. Но вопрос, а с чего начать, я все-таки задал одному из тех участников соревнований. Вот его ответ. Понял. Лучше изначально связаться с местной командой, тех, кто занимается этим профессионально, и уже собирать. Я начал искать FPV-пилотов в нашем городе. Запросы в поиске Гугла вообще не принесли результатов. Были другие города, только не Днепр. Помог мне в этом Ануар Накисов, профи высокого класса. Он скинул мне 2 ссылки, по ним я и связался с Никитой. Никита – мастер FPV полетов, участник Кубка Европы 2019, Чемпионата мира 2019. Список всех вопросов, которые мы успели обсудить во время мини-интервью и полетов, будут в описании. Кстати, кто узнает локацию, пишите в комментариях. А для самых усидчивых в ролике будут всплывать подсказки о месте съемок и полетов. Поехали навстречу! Я договорился с ним встретиться вот в таком месте, лесочек такой. Это у нас в городе. Будем задавать ему вопросы и получать ответы. Привет, Никита. Всем привет. А на чем сегодня будем летать? Давайте покажу. Давай. На данный момент у меня в распоряжении вот такой дрон, FPV дрон. Это на базе рамы Astra X построенный самодельный летательный аппарат. Вот так он выглядит. Угу, понятно. Вот такая у него антенна сзади. Передача видеосвязи осуществляется в очки в прямом эфире, а также записывается на GoPro 7 весь полет, ну, точно так же от первого лица, все то же самое, что вы видите в очки. Угу. По комплектующим здесь на 5S батарейку рассчитаны моторы, Crossfire управляет всем этим делом, и здесь даже у меня есть GPS для возврата домой, но это такое, для FPV это не особо важно. Угу. Вот. Такой чемоданчик у тебя интересный, специально да, покупается, да? Это специальный чемодан, называется он, упало что-то, сейчас, Love Pro BP2, по-моему. Понятно. Это специальный чемодан для дрона. Управление вот таким пультом Horus X12S осуществляется. Это один из самых таких топ-сегмента управления. Ниже идет Taranis, Radiolink и так далее. Давай сразу скажем зрителям, какая цена его ориентировочная? $500. $500, да. Да? Плюс само управление Crossfire тоже 150 или 160. Угу. Вот. Что еще интересного у тебя в рюкзачке? Также все это дело нужно видеть. А чтобы видеть, это Fat Shark. Fat Shark HDO. Ну, на 2 года назад это последние очки. Сейчас уже есть более модная система. А сколько эти стоят? Тоже 500, кажется, стоит. Угу. И отдельно управление, ну, канал передачи. Угу. Вот. Батарейки, шлейка на спину, чтобы удобно было пульт держать. Чтобы не держать его все время в руках, он висит все время у вас на груди, грубо говоря, это на спине. Что еще? Набор инструментов, ноутбук сюда влазит, вот в это отделение, вот сюда, для настройки, программирования и так далее.
Ну и запасные детали, пропеллеры разнообразные, отвертки, пинцеты и так далее. Маунты для GoPro. Кстати, здесь можно повесить вот так и снимать, лететь вперед, а снимать сзади. Я уже так практиковал, интересно достаточно получается картинка полностью назад. Я понял. К нам присоединился Максим, мастер, пилот, мастер FPV полетов. И сейчас мы его будем пытать тоже вопросами. И Никиту, и Максима. Ты готов, Макс? Готов. Всегда готов, да? Ну, скажи тогда, какой дрон лучше FPV? Собирать или готовый купить? Если с перспективой, то лучше собирать. Потому что дрон по-любому будет падать, ломаться. И, например, если не знаешь, как его собирать, из чего он состоит, как он устроен, как его настроить, то очень долго будут очень большие паузы между полетами. Кому-то отдать дрон для того, чтобы его собрали, настроили и так далее. Поэтому лучше самому собирать, заодно и научишься, и будешь сам себе собирать дрон, ремонтировать. Никита, так вроде бы же продают и на готовые дроны тоже запчасти, расходники, все есть же? Да, все продают. В принципе, можно купить целиком готовый, на нем летать. Но если у вас нет опыта, то летать вы будете один раз на нем, пока он не упадет. Как только он упадет, выйдет из строя какой-то из компонентов, и вам нужно будет его починить. Ну, если вы... естественно, логичный вопрос, Макс. Как часто падают дроны и насколько надо рассчитывать, ну, скажем так, трат? С нуля, когда только начинаешь заниматься, то падают в принципе часто. Потом, это как кривая такая, потом они перестают падать, в принципе, когда чуть-чуть начинаешь улетываться. Летаешь уже более-менее аккуратно. И потом, когда уже начинаешь, так сказать, отжимать дрон, то тогда они начинают падать опять часто, но очень больно. То есть... Я понял. Никита, а можно так, что если вот я не хочу ни ковырять, ни собирать, вот можно так в это хобби войти? Довольно тяжело. Если вы не знаете, как его собрать, из чего он состоит, ну или если есть деньги на механика. Ну да, или у вас должен быть в команде механик, который после каждого падения будет вам чинить. А вы будете просто летать. Не обращаются за помощью такой? Постоянно. Постоянно, да? Это достаточно трудоемкая работа и, наверное, дорогая. Я понял. Ну и тоже такой логичный вопрос. А насколько же опасны FPV-дроны? Ну, например, среди людей летать, да, ведь некоторые дроны, я знаю, очень такие, ну, по весу, тяжеленькие есть. Вопрос даже не в весе дрона, а вообще в FPV, дрон-рейсинге и так далее. Самое главное — это техника безопасности. Вот, ну, как бы, это самое-самое первое, что стоит принимать во внимание. Потому что, во-первых, пропеллеры вращаются с приличной скоростью. То есть там, сейчас сходу не скажу, там сколько оборотов именно, например, на дроне с 4 банками. Но порезать он может не хуже газонокосилки. То есть, и, ну, не говоря уже о его весе, в том, что просто скорость, он, ну, с места берет 120, легко. По-моему, там 1 секунда. Уже побольше, да. Вот секунда. А какие бывают дроны, Никита, размеры дрона, вот, чтобы зрители понимали, начинающие? Ну, от маленьких, там, 2-дюймовых, наверное, и до уже профессиональных в плане, там, растительных систем. То там такие, человек, наверное, может лететь на них. Вот. Ну, то есть, ну, всевозможные варианты по размеру бывают. Соответственно, если чем он тяжелее и быстрее летит, тем больше ущерба он может человеку нанести, если мы говорим о технике безопасности. В том числе карбоновая рама, она очень жесткая, и если она прилетит в кого-то, не дай бог, на 100 км в час, то это полноценный снаряд.
Поэтому нельзя летать над людьми, над машинами, над транспортом и так далее. То есть новичку надо покупать маленький дрон, Макс? Это вот всегда очень сложный вопрос на самом деле. Если у новичка есть рядом тот, кто ему поможет, расскажет, ну, в принципе, поможет настроить, облетать, расскажет, что можно, чего нельзя, то, в принципе, это касается любых моделей, не только дронов, можно начинать с чего-нибудь побольше. Потому что, например, есть такое, скажем так, мнение, что чем больше модель, тем у нее больше, как это, хотел слово сказать, вылетело. То есть инерциальность у нее больше, она медленнее поворачивается и больше прощает новичку. Ну, то есть у него больше времени на реакцию есть, потому что маленький дрон, он очень такой резвый. С другой стороны, понятно, что маленький там дрон там 68 миллиметров диаметр, его очень сложно что-нибудь им сделать, раз что кому-то жене в волосы прилететь. Понятно. Так, друзья, ну что, я думаю, скажем так, вводную мы уже с вами получили. Макс, покажи, что у тебя интересное в багажнике с квадрокоптеров. Сейчас я машину выключу. Выключи, да, выключи, а то она гудит, шумит и нам только мешает немножко. Друзья, ну я думаю, вот маленькую вводную мы получили. Мы сейчас с вами переходим, ну, наверное, к самому интересному, к полетам. Вот, и чтобы я мог в полной мере, скажем так, ощутить полет, Никита взял вторые очки, и я тоже смогу, ну как это, почувствовать себя птицей. Ну что тут, Максим, у тебя интересного? Покажи для начинающих, чего это? Так, вижу уже пульт. Никита уже сказал, что такие пульты, да? В принципе, то же самое практически, что у Никиты. Ну, коптеры взял штуки 3, пульт управления, очки такие же, как у Никиты, только я не помню. А твой пульт сколько стоит? Да, такой же, как у Никиты. Единственное, что он летает там на другом передатчике. То есть, если говорить вот о пультах вообще, о пультах, то пульт может работать вообще с кучей всяких моделей, с кучей разных радиоканалов. Но в данном случае я использую радиоканал от FrSky R9 на 915 МГц. И, ну, дальнобойный достаточно. И для того, чтобы использовать этот канал, я вставляю в пульт модуль передачи. Ну, а на моделях приемники. Точно так же Никита использует, он говорил, Crossfire. Он вместо такого модуля вставляет Crossfire модуль и использует Crossfire. Что еще интересного у тебя в багажничке? Ой, смотрю, зарядка. Такие веселенькие у тебя, желтенькие, оранжевенькие. Да, ну в принципе... Сколько такая зарядка стоит? Ой, это вообще холиварный вопрос на самом деле. Она древняя или сучасна? Скажем так, это на самом деле реплика очень вообще хорошей зарядки от Revolectrix. Я просто взял с собой в машину, основная моя зарядка дома. Взял эту, просто вкинул и поехал. Дело в том, что я вообще считаю, что есть вот зарядки от Revolectrix и остальные зарядки. Поэтому говорю, что холиварный вопрос. Она, возможно, вот выглядит достаточно древне, но работа с аккумуляторами на очень высоком уровне. То есть никто так с аккумуляторами не работает, как Revolectrix. У них есть, да, современные зарядки, которые там стоят по 400 баксов, по 500 баксов, там с экранчиками, с Wi-Fi и так далее. А вот это что за штучка у тебя? Именно вот это? Да. Это так называемая плата параллельной зарядки. То есть для чего она нужна? А для того, чтобы можно было заряжать несколько аккумуляторов одновременно. Вот несколько аккумуляторов я заряжаю, как будто это один аккумулятор. Понятно. А я слышал, что сейчас есть зарядки, что можно несколько аккумуляторов сразу параллельно не зарядить. Да, 2, есть. 4 порта. Да, есть и такие зарядки. Да, и опять же Рева точно такая же. У меня моя основная зарядка на 2 порта, и получается на 2 портах по 6 аккумуляторов. Одновременно я могу заряжать 12 штук. Ну, друзья, я же уже анонсировал, что мы с вами будем уже летать, а начал Макса пытать. Так что заканчиваем пытки и переходим к полетам. Будем взлетать. Поехали. Да, я готов. Поехали.
Не, ну классно, так необычно, я вам скажу, друзья, во. Никита, а как далеко может летать этот дрон? В принципе, дальность граничит где-то в 1 километре можно летать. Это в городских условиях? Ну, нет, прямой видимости. Вот так вот мы сейчас, в прямой видимости. Прямой видимости. Без помех городских, да? Да. Вот. Ну, в целом можно и на 2, и на 3 полететь, но в этом нет особого смысла. А есть такие же дальнолеты, которые далеко летают? Да, Есть. Можно построить дальнолет с большей мощностью передачи видеосигнала и управления. Ну, Crossfire, как заявляет производитель, на 40 километров может отлететь. Ого! Вот. Ну, в этом нет особого смысла. А как высоко может подняться этот дрон? Рекорд, по-моему, 10 километров, что ли. Ого! Да. Вот этот дрон, на котором мы сейчас летаем, Такой, в принципе, такой. Суть та же. суть та же, да? А мы можем сейчас зрителям показать повыше подняться и город показать? На него батарейки не хватит. Не хватит, да? Так, чтобы повыше, чтобы... Ну. Показать локацию, да, где мы сейчас находимся. Просто, ну, немножко нашего города. Все-таки у нас, да, друзья, видеоблог о городе. Вот так вот выглядит наш город. А вот эти вот помехи, которые сейчас идут, это нормально? Из-за деревьев, абсолютно нормально, да. Пугаться не стоит. Ну и Всё в мы в порядке. цивилизации все-таки находимся. То есть и такое постоянно, да? Да, нужно просто головой крутить и искать более устойчивый сигнал от антенны очков до дрона. А, Никита, я еще вот слышал, там летают 5,4, 1,2, вот эти вот гигагерцы. Что они дают, от чего это зависит и для Это чего? лучше вопрос к Максу, я уже А, затрудняюсь. ну тогда Максим ответит, я понял тогда. Как быстро летает этот дрон? Скорость какая у него? 140, кажется, у этого я замерял GPS. То есть очки сейчас нам не показывают, да, скорость его? Нету, да? А я видел, что есть очки, в которых и скорость отображается там. Можно вывести, в принципе, с GPS модуля, вывести скорость. Ну, в этом нет особого смысла. Никита, садись. Да, уже 3:45. Ну и уже, да, на посадку идем. Какие фигуры вот надо освоить с самого начала новичкам вот сейчас? Наверное, Прежде всего нужно понять, где земля, где небо. Это самое главное. То есть, когда вы делаете переворот, вам надо четко понимать, что под вами земля, вот так, например. Ага. И она приближается к вам очень быстро. Вот. То же самое в разных фигурах, там вот такой или там другой какой-то. Вот. Это первое, с чего надо начать. То есть новичкам надо землю определить и, наверное, удерживать вот, на одном ориентироваться в месте. пространстве. И удерживать, наверное, как-то его, да? Удерживать, да. Плюс знать, где вы находитесь. Когда вы взлетите, все будет однообразно. То есть земля Знаете, будет... класс, ребята, класс. Я получил огромное удовольствие от первого полета на FPV дроне. Знаете, такие необычные все-таки, необычные у нас эмоции, да, необычные. Вот. Смотри, значит, первое, что надо, земля-небо определиться, да? Да. Привыкнуть. Потом надо понять после взлета, где вы находитесь. Это первое, что нужно. Потому что вы можете взлететь, полететь вперед на 800 метров и потом уже не вернуться. Давай будем Дорогу рассказывать про назад то, не как найти. Никита потерялся в Олежках. Да. Это мы потом, потом ты Опыт у нас расскажешь. уже был, да. А, потом, наверное же удерживать, да, на одном вот уровне как-то вот дрон пытаться. Вы в любом случае тренироваться. интуитивно сможете понять, где лево, где право. И, так скажем, если вас накренит в одну сторону, голова вам ваша же даст сигнал накренить в другую. То есть, в принципе, это не сложная проблема. Опять же, Сложная это ориентация. а чем отличается DJI вот, да, от FPV? DJI я лечу, да, Полностью вот я наклонил стабилизирует. стик, отпустил стик, он стабилизировал. Отпустили стик, он А этот- выровнялся ровно. а Здесь этот наклонили, он продолжает. Убрали Летит руки, он продолжает лететь в эту же сторону. Вот, здесь полностью вся... То есть, если я лечу вот так, я стик сюда сделал, он наклонился и летит прямо вот так. Вот так. А, он сюда полетел. Ага. Да. То же самое. Вперед вы наклонили, он летит вперед. Назад вы наклонили, он назад.
перевернули его вот таким образом, он будет с тягой лететь Вниз. в землю. А, так можно еще и Конечно. рухнуть на землю. То есть вы Хорошо. докручиваете до конца, и вы уже летите в землю полностью. Ну что, друзья, еще 1,5 минутки полетиков. Никита, вот лошадок по кругу покажешь, Я переживаю. что они испугаются. Аккуратно, просто низко не подлетает все. Ну, в смысле, близко, а не низко. Ну, в принципе, у тебя не сильно жужжит, так что. Запись включил, да? Ну что, полетели? А ну, сейчас, секунду взял. Все, включил. А, еще, Никита, вот вопрос такой, это аналог или цифра? То есть, это мы сейчас на аналоге летаем, да? Это то, что мы видим в очках, это аналоговый сигнал, который практически без задержек. А цифра? А цифра это то, что вы будете видеть на экране. Это запись с GoPro 7. Сейчас здесь есть вот и очки цифровые, и шлемы, да, вот. Да, есть, но там больше задержка. Да, конкретно для занятий спортом, для гонок эта система не подходит. Потому как скорости достигаются выше 200, а там уже любая миллисекунда имеет значение. То есть миллисекунда это там может быть 10 метров пролета задержка. Соответственно, вам эта система не подходит. Вот он делает в любого типа, может фигуры делать, и никакой нет стабилизации. То есть все делается руками, как в настоящем самолете, будем так говорить. Ну и самое сложное это летать низко над землей. Можно. Сильно быстро, чтобы не бахнуться, да, наверное? Вот и я же говорю, самое первое, что вам нужно знать, четко понять, где вы. Вот мы улетели, вот отсюда мы уже не видим, где мы. То есть я только примерно понимаю, что вот где крестик, это мы. Вот. Есть, но с этими деревьями он приведет четко на дерево, на которое залезть уже будет тяжело. Как вы видите, высота деревьев очень высокая. А в городе получается еще больше помехи? Вот если Да, в городе вы, наверное, взлететь не сможете. Вот это самое сложное, то есть над землей в метре на максимальной скорости лететь. Вот такое. Вот это сложно. Намного сложнее, чем вот здесь, на такой высоте. Здесь у вас ошибок практически нет. То есть вы крутитесь как вы хотите, вам все равно. Вот. Но как только вы над землей, любая ошибка, и вы в земле. То есть полностью, вы скорее всего разобьетесь. Вот. Какая самая сложная фигура? У тебя? У меня, наверное, Макс, как это называется? Мэтью, да? Да, вперед. Это флип вперед. То есть, да, лучше не буду. Ну, то есть, назовем это так, мертвая петля, вот так она делается, да, просто. А есть то же самое, только назад. Вернее, не назад, а вперед. Вот так ныряется вперед, не так быстро, а медленно. И пролетается препятствие передом, ныряя вперед. Это, в принципе, самое сложное. Все остальные фигуры, они достаточно простые, и за полгода полета вы сможете овладеть всеми. Ну или какие-то, да. Всякие такие движения, это все достаточно просто. Да, будем садиться, потому как батарея приказала долго жить. У меня 3:33 написано, но скорее всего полетное время где-то 1,5 минуты. Класс. Масса удовольствия, друзья. Максим, а что будет, если вот дрон летает и связь потерялась? В первую очередь это зависит от настройки. По умолчанию настройка для вот такого типа дронов должна и требует на соревнованиях. Дрон выключает мотор и падает.
я там слышал краем уха, что GPS ставят, и он, чтоб возвращался дрон. Ну, скажем так, прогресс. если вот для таких фристайловых полетов, когда мы любим поездить, полетать на природе, поснимать, тогда да, настраивают, еще ставят, вот как у Никиты, GPS-модуль. То есть он запоминает место взлета, у него есть какая-то высота, на которую он должен возвращаться обычно. И, в принципе, взлетает, связь теряется, дрон понимает, что связь потеряна, он выбирает точку возврата и летит. Как у DJI получается, возврат, кнопочка у DJI, и Mavic летит себе Ну, домой. оно, в принципе, оно же все как бы из той же оперы. Да, если там теряется у Mavic, он тоже возвращается как бы домой. Так, ну и самый такой, знаешь, ну, злободневный вопрос. Как можно быстро научиться вот летать? Вот знаете, как бывает, вот люди смотрят, как там круто Класс, летают, да. вот так и вот так и вот так, думают, ну сейчас я куплю, ну сейчас я полечу и до первого дерева, да? Я могу Вот, сказать, я так чего понимаю, не надо стоит делать. начинать, да, не стоит. Не, ну, вопрос понятен, но стоило бы начать то, с чего не стоит, ну, чего не стоит делать. Мгм. Вот ты увидел это, вот класс, летают, офигезно, так он классно в воздухе крутится. Чего не стоит делать, это покупать и пытаться вот поднять его быстрее в воздух, вот, не обращая внимания на всякие технические вопросы. То есть с симулятора тогда начать. Там, Можно и с дрона начинать. Тут вопрос такой, что если у вас есть терпение на то, чтобы купить себе, например, готовый комплект, да, посидеть и разобраться, как оно должно работать, как он настраивается, какие могут быть проблемы. А еще лучше, если у вас есть кто-то под боком, кто может уже это все объяснить, показать, рассказать, сказать, вот это покупай, вот это не покупай, вот это надо делать, вот это надо делать, летать будем там вот здесь не летать, ну и так далее. Мгм. То понятно, что можно вот, ну, начинать как бы из большого дрона. А вот для того, чтобы вообще вот с нуля и хочется сразу поднять, то лучше покупать что-то мелкое, с закрытыми пропеллерами. Вот, ну, есть такие пропеллеры закрытые, что даже если куда-то вот в квартире пробуешь летать, если куда-то упрешься, то он не упадет сразу, он так, ну, даже в принципе есть возможность вылететь. Для начала вот полетать на таком маленьком дроне, посмотреть, ну, понять. Вот ты наклоняешь стик на аппаратуре сюда, он летит вот сюда, вот так, а если он повернется к тебе, например, носом, то у тебя получается вообще все меняется управление. Ты нажимаешь влево, он летит вправо. Ну да. Ну, смотри, я купил себе вот этот дрон, да, но он же идет без аккумуляторов. Как мне знать, какие аккумуляторы купить, какой там вольтаж, ампер, вот как подбирать комплект? Ну, обычно, в принципе, когда вы покупаете готовый дрон, там в описании, в спецификации идет, какие нужны к нему Рекомендации. Да, рекомендации. То есть это емкость аккумулятора, вольтаж, само собой. То есть это, ну, чаще всего это или 4, или 6 банок. То есть это или 16 вольт, или 22 вольта с одного аккумулятора. А там дальше уже по бюджету. А дроны могут летать и на 4, и на 6 все? Ну вот дрон, который настроен летать на 4, на 6 банок лучше его не подключать. Ну и наоборот, дрон, который настроен на 6 банок, ну то есть у него комплектуха вся стоит на 6 банок, то на 4 банках он будет, мягко говоря, печальный. Он может и взлетит, но будет очень печальный. Максим, ну я все-таки вернусь к тому вопросу. Вот почему-то все рекомендуют настоятельно начать летать в симуляторе. Как ты вот относишься к симуляторам? Весьма положительно. Единственное, что, скажем так, с нуля симулятор дает понимание, опять же, куда наклоняем стик, куда летит дрон. Но, например, вот когда человек, который вообще никогда с дроном не имел дела, начинает летать в симуляторе, ему трудно, симулятор тоже надо настраивать на самом деле. И ему трудно понять вообще, вот, как по физике, вот физику просто, как под себя настроить, как дрон должен лететь похоже на настоящий. А дальше потом, после того, как человек уже полетал в реале, он может, в принципе, симулятор под себя настроить. Но... Сколько часов надо налетать вот в симуляторе, чтобы в реал выходить спокойно так уже? Или это опять же зависит от способностей? Это, во-первых, зависит от способностей, во-вторых, это все можно делать параллельно. То есть и в симуляторе так начать налеточку маленькую, да, взять вот, где мы сейчас вышли, никого не поранить, никого не прибить, и попробовать здесь, кстати, вот за визуал. В визуале можно начинать, вот перед собой я дрон вижу, да, вот как он реагирует на стики, чтобы поучиться и понимать, как он ведет себя. Дрон, у него есть режим. Практикуется визуал? Вот. Скажем так, кто настраивает себе
так сказать, режим, режим Стабилизации, да, слушай. оно не стабилизации, ну ладно, там все равно там дрон стабилизирован хотя бы по осям. Вы повернули, он держит ось, он сам себя стабилизирует. Я имею в виду, когда дрон сам выравнивается горизонт, да, можно и на таком дроне, у него есть такая настройка, ты взлетаешь, смотришь, он висит. В принципе, хороший вариант тренироваться держать газ. То есть там же ты балансируешь, когда ты вот... Если DJI, он сам висит, у него есть, например, в дальнометры всякие разные, у него камера вниз смотрит на на почву, ну, на пол, и он понимает, как бы на каком расстоянии от земли, он просто дает больше на моторы, меньше на моторы, нагрузку дает, он висит на одном месте. То, когда человек управляет визуально, ему нужно самому газом работать. Понятно. Ну, все-таки, сколько в симуляторе, ну да, от способностей, ты сказал, зависит от способностей. Я думаю, что, хорошая идея вообще, тех, кто действительно хочет заниматься именно, причем симулятор уже использовать не столько для начальных каких-то этапов, а для тренировки, там, опять же, трасс или каких-то фигур, которые вот хочется сделать в реале, но пока стрёмно. Как Никита рассказывал, там, Мэтью Флип. То, да, сидишь в симуляторе, налетываешь. Ну и за симулятор последний вопрос. А в симуляторе можно отрабатывать тоже суперсложные фигуры? Секунду. Там сидит. Конечно. Можно? Да. То есть вот за которой Никита говорил, это мертвая обратная петля, да, вперед, ее тоже можно в симуляторе отрабатывать, в принципе? Да. Просто, я же говорю, надо настроить симулятор именно под коптер, чтобы было более-менее похоже на твой коптер, на котором ты собираешься это вживую делать. И тогда эффект очень хороший. Ясненько. В окончании ролика, вот все, что мы с вами сегодня говорили, какие можно сделать выводы, ну скажем так, чтобы было понятно зрителям на раз, два, три. Первый вывод. Чтобы войти в это в хобби по финансам, какая сумма нужна? Бюджетная. Бюджет, наверное, от 500-700. Где-то так, да, долларов. Но это совсем-совсем бюджет. Но оно будет летать, и в принципе можно будет нормально заниматься. До полторушки где-то это так, более-менее по-богатому. Никита, относительно дрона, какой дрон новичку взять? Средний, большой, маленький? С чего начать? На мой взгляд, надо начинать с игрушки. Просто понять, как ей управлять визуально. Дома, в комнате, без ущерба для себя и окружающих. Самый минимальный. После того, как вы уже поймете, как управляется дроном таким маленьким, вы уже можете идти дальше. Наверное, в сторону симулятора. Научились на симуляторе. После этого можно брать 5 дюймов и в пустой местности, на поле, пытаться его оторвать от земли и пытаться учиться им управлять. Опять же, в случае методичного подхода можно брать сразу синевуп 3-дюймовый и будет неплохо. Ну и последний вопрос. Вы уже профессионалы. Но все-таки у профессионалов есть кумиры, профессионалы. Макс, у тебя есть человек, на которого, не люблю слово кумиры, но на которого надо равняться? Я тоже не люблю слово кумир, там, не сотвори себе кумира. С которого брать пример человека? Скажем так, в свое время брали пример все с Мэтью. Сейчас, по-моему, из предыдущих это Night Fury. Ну, а потом сейчас, если для гонщиков, можно всем равняться на Минчана. То, по-моему, сейчас никто так по трассе не идет, как Минчан. Никита, у тебя? У меня, в принципе, то же самое. Единственный момент, если мы говорим про фристайл, все-таки мистер Стили. Да, в стиле надо. Самый топ во фристайле. Если про гонки, то Минчан Ким на данный момент самый верх. Непревзойденный мастер. Да. Так как он летает, в мире не летает никто. Хотя я видел, как люди летают в мире на соревнованиях, и рядом с ним нет конкуренции вообще. Вот.
уровень его пилотажа, уровень его техники, ну, повторить на данный момент никто не может. Опять же, просто он летает постоянно. Да, он летает 8 часов в день, по 100 батареек в день, естественно, в принципе, если так Как это, заниматься. когда я спортом занимался, было такое выражение: достигается упорными тренировками. Совершенно верно. Ну что, друзья, огромное вам спасибо. Максим, спасибо. Никита. Друзья, если вам было интересно это, пишите комментарии, ставьте лайки, ну или дизлайки. С вами был Виталий Пискун, канал Vitalway, мастер-пилот Максим, мастер-пилот Никита. Надеюсь, мы подружимся и будем развивать FPV в нашем любимом городе. Пока, друзья. До свидания.